Зай, проснись чуть-чуть. Иди сюда. Повернись, повернись. Я Что тут это? эти храп купила. Так он не давит. Да не давит, слушай, размер на чихуахуа как раз был. Все, можешь спать теперь. Теперь ты забудешь, что такое храп. Это что было? Что это было? Антихрап! Достал, блин, храпеть на всю Ивановскую.